Про розвиток ситуації на сході України ми поговоримо із радником заступника міністра оборони Василем Будиком. Пане Василю, доброго ранку, рада вас бачити доброго. в нашій студії. Після подій, які тривали час вже відбуваються на сході, хочеться поставити одне запитання: Москва, терористи всі вони не дотримуються мінських домовленостей. Може, треба вже відверто говорити про те, щоб їх доносувати? Ну, вы знаете, вы задали мне вопрос, который выходит за рамки моей компетенции. Это вопрос решается на уровне президента нашей страны, поэтому. Нужна, если але тим не менше у суспільстві активно обговорюється це питання. Є якийсь вже зрозумілий чи принаймні окреслений вектор, яким би варто було зараз рухатися? Чи про це сьогодні складно говорити на політичному рівні? Я думаю, так да. здесь вопрос рішається іменно на політичному рівні, поэтому здесь надо решать господину президенту. Ну, тим не менше є важливі питання, які просто потребують обговорення, зокрема, перемир'я, це про яке йде мова, воно мало під собою також деякі пункти, зокрема обмін полоненими. І це той важливий фактор, який також був встановлений цим мінським протоколом. Тим не менше, обис та НАТО вони активно фіксують ті факти, що на території України перекидаються війська, і це зафіксовано і на фотодокументах, ви знаєте. Таким чином постійно виснажується обороноздатність нашої держави. Чи не вийде так, що це перемир'я просто забере останні сили, які будуть необхідні для того, аби зробити рішучі кроки, коли це буде реально необхідно? Ну, давайте будемо е, Немножко подивимося фактом. Е, перемир'я дає время нам. повысить нашу обороноспособность. Мы во время перемирия теряем, конечно, бойцов, и это огромная трагедия, но это происходит в гораздо, меньших, в гораздо меньшем количестве, чем это бы, если происходили постоянные боевые действия. Наша армия поднесла под Иловайском серьезные потери, и на данный момент, я думаю, нашей армии нужно прежде всего восстановить полностью боеспособность. И перемирие как раз таки дает нам возможность укрепить обороноспособность. А мы смогли это сделать за тот период, который у нас был? Это реально произошло? Бо если анализировать информацию, которая надходит, складывается абсолютно иное впечатление. Нет, восстановлено сотни... Ну, фактически можно уже говорить о тысячах единиц бронетехники, подготовлены новые подразделения, усилена новым вооружением армия, подразделения батальонов, батальон, национальной гвардии. Я думаю, что здесь больше плюсов, намного больше плюсов. И главная цель перемирия – это освобождение тех наших ребят, которые попали в заложники, находятся в плену. И благодаря этому у нас есть возможность, скажем так, более-менее безопасно пересекать линию фронта, ехать, договариваться. Потому что если бы шли интенсивные боевые действия, естественно, проехать и вести какие-то переговоры об освобождении пленных было бы крайне крайне сложно. А у вас есть какая-то информация по цифрам, сколько уже реально было звильнено? Ну больше тысячи человек в общей своей массе, но сюда входят и гражданские и военнопленные, во-вернее. Во, Солдаты вооруженных сил Украины, солдаты национальной гвардии, добровольческих батальонов, ну, гораздо больше тысячи. А сколько еще залишается в полоне террористов? Есть одна общая цифра, которую мы сегодня, располаг... которую мы сегодня располагаем, это 1695 человек, ну, порядка 1700 Официальная человек. Официальная цифра, да? Официально, да, это официальные цифры. Почему? Это те цифры, в принципе, которые более-менее мы можем подтвердить. Угу. Сколько на самом деле находится там заложников, мы не знаем. У нас нет доступа к местам их содержания, за редким исключением. Ну, слава богу, вчера у нас удалось побывать нашим ребятам в СБУ, передать продукты питания, какие-то теплые вещи. Сегодня мы ожидаем обмен, завтра мы ожидаем обмен. Вот, процесс идет. То процесс так и не остановился, <сосы> он не остановлен, мы работаем. Понимаете, э успех заключается в том насколько большие силы к этому прилагаются и сегодня в этом участвует и аппарат президента украины сам президент украины в этом участвует генеральный штаб нашей армии в этом участвуют ну, все горизонтали какие только можно задействовать начиная там от волонтерских групп просто правозащитников и здесь сложно сказать, фактически, что, еще не, что можно еще сделать. Потому что сделано, ну, на самом деле, все, включены все рычаги, какие только возможны. А каким чином происходит ось это освобождение полоненных? Это обмен один до одного? Чи как это происходит на самом деле? Ну, согласно Минским договоренностям, мы должны были обменять всех военнопленных на всех. Но ж всех что не обменяли. Происходит? Да. в этом договоре было прописано такие условия, что мы должны освободить всех задержанных по подозрению в сепаратизме, задержанных в зоне АТО. Вот. Мы на это согласились. Но когда начали согласовывать списки, то оказалось, э, от нас требуют освободить людей, которые вообще не проходят э, под эти mm -hmm. параметры. Это люди, задержанные на, в других э, частях Украины, под, подозрению в терроризме, э, в шпионаже, э, национальных каких-то угроз. Соответственно, вот пришли к такому дифференциальному... Uh -huh. положению, когда меняем один на одного, два на два, пять на пять. Причем каждый раз э, договариваемся отдельно по каждому конкретному человеку. Зараз мы э, можем долучить до нашей разговоры Володимира Шилова. Это один из командиров АТО, который рассказывает про то, что, власне, известно самим участникам АТО про цей обмен. А после того я хотела бы продолжить, чтобы вы рассказали докладнее, на каком уровне идут эти переговоры. Прошу. Могу вам сказать, что моего подразделения в плен никто не попадал. Было несколько пленных со стороны ДНР, мы их сразу отвезли в Днепропетровский издали и сдали в СБУ. То есть они содержались там в следственном изоляторе СБУ. А условия содержания в следственных изоляторах СБУ такие же, как в следственных изоляторах МВД. То есть это камера, прогулки, баня, питание и все остальное. Если, если какая-то связь сынами, я по этому вопросу сказать ничего не могу. Що ж, це була інформація від одного із командирів із зони АТО. А тепер давайте розберемося докладніше, як саме відбуваються ці перемовини, на якому рівні доводиться домовлятися і шукати порозуміння. Ну, я прежде хотів би передати привіт нашому другу. Я дуже добре знайомий з Владимиром Володимировичем. Ой, Владимир Івановичем, прошу прощення, Шиловим. Це мій хороший друг. Вот. то что касается переговоров, на каком уровне идут идут абсолютно на всех абсолютно везде где только можно разговаривать но яведу на призвы сейчас отцы людей за кем мы вы стараемся не оглашать эту информацию так как это ну, может повредить в какой то мере работы нашей работе Соответственно, есть вещи, которые мы говорим открыто. Вот стараемся Но... не анонсировать обмены, стараемся не анонсировать э, личности. Ну, видите, а первым завжди пан розповідає у своему твиттере. Яким чином ему э, відомо все раньше и э, навіть из того, что вы кажете, что вы намагаєтеся не озвучувати. Ну, во-первых, у нас есть созданный э, единый координационный центр для освобождения заложников, которые работают при СБУ, и это очень серьезный на данный момент инструмент, в который включена. Достаточно серьезные, включены достаточно серьезные профессионалы. Там есть и профессиональные переговорщики, там есть аналитики, там есть э, психологи, операционисты. То есть это серьезный центр, который работает 24 часа в сутки, принимает информацию, обрабатывает ее. Есть люди, которые едут за линию фронта, как Юрий Тандит, э, Олег Котенко, член нашей группы уже. Вот. и Другие ребята, есть офицерский корпус. Но все это происходит э, таким образом, что мы координируем все свои действия э, с руководством этого центра. Mm -hmm. Естественно, в, о любом успехе или неудаче мы тут же докладываем в центр. Э, и уже руководство центру, естественно, докладывает президенту ежедневно делает отчёт. Про який... А на кого спрямована наибольше ваша увага и усилья? Скажимо так, передусім це офіцери, а вже потім звичайні бійці, рядові і люди, які потрапили в полон. Як розподіляються сили? Ну, ви знаєте, ми неоднократно сталкивались з такими событиями. Приміру вот була група офицеров и солдат, которые находились в Краснодоне. Их было 14 человек. И вот э, мы договорились, что будет обмен. Нам выставили список из 11 человек. И вы знаете, ряд офицеров просто сказало, если мы... Если их звильнять и звильнять да. соответственно такие террористы, если человек. мы э, в этом списке, а кто-то из солдат не попал в этот ага. список, мы отказываемся быть в этом списке. Поэтому это офицерская честь и офицерский долг, естественно, прежде всего забрать солдата. А потом самые трудные переговоры как раз проходят по освобождению наших офицеров, ага. потому что мы порой отдаем, ну, значительных людей, которых хотят, но в силу того, что у нас нет такого большого количества военнопленных э, и ну, думал, подозреваемых в, в сепаратизме, и очень сложно м, в этом процессе определиться. Нужен офицер, мы понимаем, что это действительно э, нужно. Дякую, нужна. пане Василю. Що ж, сподіваюся, ці обміни далі буде тривати, і все ж таки вдасться повернути назад усіх, кого чекають. Так чекають у родинах. Дякую вам, що сьогодні зранку до нас завітали. Дякую вам.